Здорово, друзья, это Ник 86. В общем, ребята, в этом видосе мы будем ложить ламинат. Первая часть видоса будет просто как развлекательная, а вторая часть видоса, начиная с середины видеоролика, уже будет познавательная. Приятного просмотра! Но прежде чем этим заниматься, нужно нам избавиться от маленького поганого скрипа. Так, нам нужно это дело засверлить, вернее, просверлить. И будем использовать пену. Так, тут у нас что? Это объем, это то, что у нас зимнее. Техно Николь. Так. Вторая пена Сил. Здесь проходит влага, и по бокам мы сделали отверстие. Я думаю, хватит. Ну и остальные отверстия также мы проходим. Ну, теперь осталось постелить подложку и фанеру. Ну что, настрелялись, ребята, да? Вот такой пол получился. Все ровненько, все красиво. Папа молодец. Папа, да, передает всем привет. Устал, все. Дела пошли, дела. Так, мы все здесь сделали, как вы любите, в разбежечку, потому что комната все-таки длинная, узкая и длинная. Здесь разбежка нужна. Мы сэкономили один лист, не стали шикарить и сделали сточные маленькие листы. Вот в этом месте, здесь будет шкаф, здесь просто по барабану. И в этом месте здесь будет кровать, тоже по барабану. Теперь переходим к главному. Ламинат. Ламинат будет не вот те, что широкий, 14 миллиметров, да, пап? Ой, 140. Да. 140 миллиметров. Вот фирма KFC, или как она еще там называется. Но мне кажется, это бюджетный вариант, недорогой. Здесь, конечно, еще нету дополнительного слоя, типа как, я не знаю, шумоизоляция, там есть еще вот здесь вот дополнительный слой. Здесь такого нет. Ну, это бюджетный вариант. Ну, в принципе, хватает. Да, и забыл сказать, здесь подложка уже самая тоненькая, можно сказать. Сколько мы там не заказали? 1,5 миллиметра, да, пап? Двойка. Двоечка. Слишком толстую подложку сюда не надо, чтобы не играла. Итак, промежуточный этап, смотрите, почти половина все уже тут заселили. Моменты я не указал. Здесь тепловой зазор, здесь тоже зазор. И идем по рисунку, грубо говоря. У нас вот коротенькая доска, вот длинная, вот коротенькая. И полоса идет одна. Ну так, в принципе, норм, но замок здесь не очень хороший. Нет, тугой. Он очень тугой. Вот бывает, вот ламинат вставляешь, раз ударил слегка, и он прям залетает туда хорошо. А этот нет. Не очень хороший. Ну что, все готово. Смотрите, все четенько получилось. Все ровненько, зазор есть. Дальше плинтус ляжет и все закроет. Там тоже все красиво.
Все в ажуре. И продолжение. Ребята, сейчас здесь человек делает потолок натяжной. Здесь будет 2 уровня. Смотрите, как это все выглядит. Вот он, сам каркас натяжных потолков. Но, в принципе, по конструкции не сложно. Только сложно все это нарисовать. Там будет, мы ее называем выдра. Прятаться будет гардина за потолком, чтобы не было видно. Ну что, постелили подложку, теперь будет укладка ламината. Кстати, насчет плитки, а то будете задавать вопросы, что за дела. Хозяйка квартиры купила плитку, отец сделал, все было красиво, все было супер, но просто хозяйке квартире не понравилась сама плитка. Просто посмотрела, он говорит, ну что-то не то. И в общем, в ночь сама ее сбила, говорит, ну и нахер. Что-то другое, говорит, сюда придумаю, более красивее. Но в принципе, да, плиточка, смотрите, маленькая и грубая. Ну так что, смотрите, вот начали. Здесь пол идет по стене, стена развернута. Получается, дверь будет стоять вот так. И получается, пол сделали так же, чтобы этот стык закрылся притвором. Полотно. Так, ребята, только я, конечно, не докалываюсь, но просто снимаю с себя ответственность именно с этого узла проводки. Тут человек слегка петушнул провод, в общем, пробил, хотя здесь видно было, где он находится. Ну, тут очевидно, да? Вот. Я не знаю, там заизолировал он или нет. Но мне кажется, должен. Иначе-то никак. Вот. В общем, нужно быть повнимательнее. Тут вроде везде все нормально. Вот. Ну, надо перепроверить. И всегда смотрите, когда другой мастер после вас что-то делает, и смотрите, не изуродовал ли он вашу работу, чтобы потом не было претензий именно к вам. Ну что, ребята, теперь все. Вот готовая работа. Все четенько, все красиво. Зазорчики, все присутствует. Тут тоже все взмутили, все красиво. Здесь тоже все обронили. В общем, все четенько. Еще раз здесь, если человек захочет, просто порожек маленько развернет и сделает типа под 90 градусов. Это ничего страшного. В общем, накладочку. Так, что касаемо этой фирмы. Сейчас я вот даже вот найду обрезки. Вот смотрите, обрезок. И ломается он очень даже хорошо из-за того, что здесь нет клея. Ну, клей есть, но его очень мало. Так что берите чуть подороже. А эта фирма, ну, типа эконом. Так, потолок, ребята, готов полностью. Смотрите, как все ярко, много диодов, все четенько включается. Здесь первый контур и второй. А вот так вот все вместе, когда просто мега ярко и цвет приятный. Кстати, здесь вроде как матовые, да. Здесь глянец, здесь мат. Так, здесь только монтаж, тоже получается будет 2 уровня, но потолок здесь будет попроще. Итак, друзья, решено было продолжить вам показать ремонт, но все подробно не стали показывать. Это я, как говорю, это вы видели здесь, здесь. В общем, все. Тут штукатурка есть, проводка есть, полы есть. Теперь нам что нужно сделать? Отшпаклевать, розеточки поставить, распредкоробку, ну и ламинат. Промежуточный этап. Вот полы. Ровно половина сделана. Чуть меньше половины, но самое сложное. Это вот здесь вот. Также с рисунком, с шагом определенным идет доска. Вышел из строя у нас лобзик. Устал. Надо посмотреть там что как. Но вроде как провод. Мозги канифольт. Где-то там обломился. Ну и, кстати, кому интересно, посмотрим внутряночку.
Здесь вот смазать надо. Кстати, да. Ну, ты его шевырял. Вон, то работает, то не работает. Ну, сейчас глянем. Тут непонятно, мне кажется, будет. А, вот он. Все понятно. Понятно теперь. Даже, наверное, перегорел, да? Вот, тут на свете. Ага. Перегнулся в этом месте. Да, перегнулся, и типа плохой контакт, и он стал черный. Тут нормально, а тут черный. Переклонился. Вот он, видишь? Ну все. Маленькая поломочка, слава богу. Итак, ребята, нам еще нужно здесь запенить. Здесь мы нашли скрип. Пена на этот раз будет ультима. Она будет простая, с простой трубочкой. Ну что, ребята, начинаем. Теперь вы это. Наверное, весь баллон, да? Вот, здесь вообще нету. Вот который в пистолете там много. Их пустые продают, деньги собирают. Для лохов. Лохов. Лохов, для дебилов, короче. Но нам просто сейчас не нужно умыть пистолет. Вот и все. Ну, все. Так, ребята, геморрой нашел себе, но спустя полчаса сделал. В общем, нужно было подключить Wi-Fi. Вот розеточка, все дела, распиновочка. Сначала я пытался по пинам. Первый, второй, третий, четвертый, не получилось. Потом начал по цветам. 7, 8, например. Вот, 7 бело-коричневый, 8 коричневый. И у меня там был синий и белый-синий. Не получилось. Потом смотрю, здесь провод другого цвета. Что-то там какая-то перепиновочка наоборот. И в общем я сделал так. Там, например, идет зеленый, а у меня коричневый. Я поставил не сюда свой коричневый, а коричневый поставил, где зеленый у него провод. Ну и все наоборот. Если бело-коричневый, бело-зеленый, я ставил бело-зеленый вот сюда. И тогда все получилось. Просто жесть. Wi-Fi ловит, все хорошо. В общем, четкой схемы нету, но есть русская смекалка. Пока я тут делал, у меня отец все мозги высосал, он смеялся надо мной. Методом тыка, в общем, у меня получилось, но со смекалкой. Не просто вот так вот на дуру, а со смекалкой. А я тебе направление правильно дал, нет? Нет, ни хера. Врет. Язвит специально, смеется. В общем, все равно у меня получилось. Вот. Да вот иди тоже, вот, видишь? Хер ли там думать, плюс-минус. Сразу видно. Здесь нет плюс-минуса. Линия. Линия, ладно. Сейчас доделаю и покажу всю работу. Плюс-минус. С этой комнатой все. Полы полностью готовы. Вообще вся комната полностью готова от и до. Все оштукатурено под маяк. Все отшпаклевано в 2 слоя. Везде розетки, все по-умному. Здесь кабельные, здесь интернет. Все получилось четенько. Осталось, конечно, чтобы все окончательно высохло. И все. Теперь осталось что? Постелить ламинат в коридоре. И все. И на этом ремонт в этой квартире полностью будет закончен. И смотрите, как обрамили трубу. Здесь поставили вставочку и прошлись герметиком. И, кстати, вот хожу по этому участку, где скрипело. Теперь ничего не скрипит. Все четенько. И пол такой монолитный, как бетон. Вот что значит его стянуть саморезами. Итак, друзья, смотрите, зал мы сделали, остался коридор. Это самое последнее. Но он будет самый сложный, хоть он и небольшой, но здесь одни углы. Ну что, по ходу мы вам расскажем, что и как. Кстати, шов будет идти здесь, через доску посередине,
И да, доска будет поперек. Хотели вдоль, но хозяйка квартиры говорит, хочу тут вот сделать поперек. Мне так больше нравится. Нормально. Угу. 53. Сколько у нас там? Влево бери. Я вижу это. Вот. Все. Забивай. Сейчас можешь уже на ту сторону. На ту сторону сейчас садись. На коленники вон возьми, одень. Да не надо. Сейчас на ту сторону садись. И на себя будешь колотить. Ну так что, друзья, смотрим. Целая половинка, ну и так дальше. И так мы и продолжаем. Здесь будет очень красиво выходить. Ну, здесь как выйдет, но здесь тоже выходит. Просто повезло, тоже там четенько будет. Зазор делаем. Все четко. И забиваем. Все четенько просто. О, четенько. А это мерка, где будет стоять дверь. Вот 3 миллиметра зазор. Первый раз отпилили с запасом, Да. приставили, и теперь будет все точно. Сейчас еще сантиметр отпилю. И тут еще. Носик, видишь, уходит куда. Носик подрезать. Ставим. Зазор, да, чуть-чуть. Вот, все. И здесь все. И там вообще идеально. Просто все четко. Сейчас подбиваем Да. по очереди. Все. Вот. Здесь, в принципе, все закроется. Зазор есть. Самый сложный позади. Так, ребята, насчет этого момента я вам не сказал. После нас тут будут устанавливать дверь. И люди сказали, сделайте здесь такой зазорчик. Ничего не делайте. Мы сами, когда сделаем демонтаж, добавим пару дощечек и все. Четенько, все супер. А здесь, ребята, по трафарету. Так будет лучше. И этот размер можно перенести на доску.
Все совпадает. Ну и здесь сделаем шаблон. Ну-ка. Тут все хорошо. Там все зашло. Ну и все, остается просто ерунда. Ну что, друзья, все готово, все четенько. Смотрите, здесь доложили досочку, чтобы щели не было. Здесь закончили, все красиво. Здесь тоже все четенько. Еще раз хочу напомнить, то, что вот эта стена, она по сути неровно стоит. Здесь никакой, конечно, диагонали нету. И шов делался там, где будет дверь, чтобы не было видно. Ну все, что на этом? На этом все, ребята. Там другие люди доделают, кто будет дверь вставлять. А тут все четко. Ну что, всем пока. Подписываемся на мой канал, на канал отца. Все ссылочки в описании. У нас... Мы неправильно сделали. Надо было силиковой. Сила. Выключи. Скажи что-нибудь людям. Зачем? Снимай. Не надо что-нибудь говорить. А зачем мне болтать, что не делал? Я что, клоун, что ли? Делать ничего не делает, а языком трепают полдня.